Ну что ж, перед вами счастливые обладатели квартиры в Москве без ипотеки. Скажу сразу, жить мы в ней точно не собираемся. Купили ее для того, чтобы сделать хороший ремонт и дать квартире, так сказать, новую красивую жизнь. Ну, в дальнейшем продать. Сейчас это модно называть флиппингом. У нас, кстати, большой опыт в этом деле, но все наши квартиры были в новостройках, и покупали мы их у застройщика. Поэтому ремонт во вторичке еще и с таким запущенным состоянием. Для нас очень интересная задачка. На сегодняшний день мы уже произвели замену труб ХВС, ГВС и отопительных приборов. Сейчас мы приступаем к демонтажу и вывозу всего мусора, который есть в этой квартире. Как думаете, сколько нам обойдется ремонт под ключ с меблировкой? Все вводные данные по квартире и стоимость проделанных работ я добавил в описании. Напишите инвест, поделюсь нашей стратегией, как мы зарабатываем на преображении квартир и что именно выгодно делать в 2025 году.